Мне у камина хочется погреться, как в детстве у натопленной печи, и слушать треск поленьев, звуки сердца, смотреть на тени язычков свечи, в трубе услышать ветра завывания, а на руках мурчание кота, почувствовать заботу и внимание, и вспыхнет искрой выпавшая мечта. И Млечный Путь откроет горизонты, и мысли будут радугой сиять, и станут мелкими вчерашние заботы, и счастье окрылит меня опять. Мне у камина хочется погреться в лучах заботы, ласки и любви, услышать трепет любящего сердца и ждать в объятиях зарева зари.